Утро. Шторы повесила я, видите, на кухне. Сочетается с обоями. Правда, обои буду менять. Это убрала жалюзи. Надоели уже. Но что хочу сказать. Вон, видите, как плохо. Надо переделать. Во-первых, сюда еще повешу тюль. Сегодня все переделаю. Может быть, вам потом покажу. И переделать эти. Видите, они там загибаются. Вон. Загибается, нужно как-то это, по-другому их немножко повесить. На крючке, вот видите, и трудно ее убирать, она там это. Ну, другого нет карниза, так что это, какой есть, пока какой есть. Я сейчас поставлю видео. Мы вчера с Люсей ходили в памятник. Это памятник рабочей колхозницы. Я его когда-то показывала. Вот, рабочий колхоз. А внизу, вот видите, там 4 этажа. Мы спускались вниз на первый этаж и до 4-го этажа, то есть весь постамент это 4 этажа полноценных, вот где была выставка. Выставку эту, кто смотрит меня, люди из Москвы и Подмосковья, выставку эту продлили. Она работает до января месяца. И плюс ко всему, вторник, среда и четверг с 11 до 15 бесплатно можно ее посетить. Вот такие подробности. А выставка интересная. Там и это самое, и Маковский, и Айвазовский, и Пластов, и Репин. Вот. Особенно обратите внимание на портрет коллекционера в монохроме. Монохромный такой, знаете. Можно подумать, что это карандашный рисунок, но нет. Или там пастель какая-то. Нет, это масло, холст, но в монохроме, не цветной. Мы Репина такого мало где можем увидеть. Вот, так что, вначале будет обед. Я готовлю, я готовлю обед без слов, без ничего. Вот захотелось мне такое видео сделать. Мне такие видео очень нравятся. Я не знаю, мало кому они нравятся, а мне вот лично нравится. Я вот этот обед я поставлю там коротко. Ну, тушу я картошечку. Там, видите, какая травка. Вся, это самое, весь снег растаял у нас. И пока трава. Обещают потепление. Ладненько. Значит, приятного просмотра. Всем удачки. Всем пока-пока.
вышли по такой реанимации. Что-то реанимация стоит. Смотри-ка. О, Господи. Ну, не за мной, я точно знаю. Так. Тут, наверное, какая-то выставка. Ух ты, что-то красивое делают. В 75-м павильоне, как обычно. Как обычно. Мой любимый выставочный павильон. А мы вышли с Люсенькой гулять. Погода нелетная, но мы ничего. Невзирая. Куда она спряталась? А, вон она идет впереди. Впереди идет. Впереди идет. У меня вся челка раздувается. Ай. Так, сейчас я вам покажу, где мы ходим. Вот, 75-й. Сейчас посмотрю, что тут за выставка очередная намечается. Так, добавь точку в свой маршрут. В свой маршрут. Господи, приходи в Техноград. Ничего не написано, надо по интернету смотреть. А народ ходит. В ДНХ всегда, по крайней мере, на центральных аллеях народ всегда ходит. Ну и слава богу, так и надо. Сегодня выходной. Осень. Осень, погода мерзопакостная. Мы идем. Так, а куда мы идем, рассказываю. Мы идем в памятник рабочей колхозницы. В памятник. Вот, сейчас там выставка идет какая-то. Вот, смотри, какая живопись. Товарищи грузины, что ли? Ух ты, непонятно. Урожай, домашние обеды. А что здесь идет-то? Что-то народ какой-то с голыми ногами. Так, вход свободный, выставка, форум. Надежда на технологии с 31 декабря, октября по 2 ноября. Сегодняшний 2 ноября. Что-то не поняла. Что за выставка? Что за выставка, ребята? История мечты. Выставка архивной фотографии. Ну, это было уже все. Мичурин, семейный ресторан. Люсь, ты не поняла, что здесь происходит? Куда народ-то идет, а? А? Давай узнаем, а? Давай узнаем, что здесь есть-то. Угу. Значит, нам надо спуститься сейчас, да? На 3-й, 4-й, потом подняться, потом мы спустимся бесплатно, посмотрим фотографию. Вот лифт. Люсь, ну нажимай. Это служебный, вот. Люсь, вот, давай. Билет сохраняйте, они вам... И мы сейчас пошли вниз, в гардеробную. Да, билеты только сохраняйте. Люся, билет сохраняй, не съешь, он не съест, нет, несчастливый. Так, куда ехать? Вниз, да? Вниз. Разденемся, пойдем. Поехали. В туалет сходим. Так, мы в памятнике, не забывайте, что мы в памятнике. Ребят, вот так вот в памятнике. Вообще интересно, да, Люсь? Я здесь была, очень красиво. А, ты очень была интересно, здесь? Да, а там Господи, еще вот без ремонт. тебя не А без ремонта? Без ремонта. Ой, пошли в другую сторону. Да, здесь эти самые. Ну чего ты? Иди. А я Тормозит что-то. Слушай, вот на таких мягких я бы тоже посидела. Так, гардеробная. Туалетные комнаты. Тебе в туалет не надо? Ну, вот сейчас я тебя отправлю в туалет. Пойдем сейчас разденемся. Ух ты, как интересно. Ребята, мы в памятнике. Но в цокольном этаже. Нет, на 1-м этаже. Мы были на 2-м. Слушай, красиво, да, здесь как? Классно, девчонки, классно. Это артефакты какие-то. А, это же этот молот. Молот изображен. Молоток. Молот. Все, пойдем смотреть выставку из Ульяновского музея художественного. Из художественного Ульяновского музея. Смотрите, какие тут туалеты. Это мужской, кстати. Итак, мы смотрим Ульяновский художественный музей. Сегодня последний день. Написано, мы хорошо попали. Значит, Поленов, Пластов, Пикассо и не только. 75 произведений, созданных в период с конца XVIII века до 1970-х годов.
Экспозиция посвящена уроженцу Симбирской губернии, одному из самых интересных советских художников Аркадию Пластову. XVIII век в русской культуре, начало нового времени, период зарождения и становления светского искусства. Благодаря реформам Петра I и его внешней политике оно совершило невероятный поворот, пройдя путь от средневековых принципов и форм к новым всего за несколько десятилетий, а не за 200 и 300 лет, как это было в Западной Европе, где переломной стала эпоха Возрождения. Сначала Петре I, позже при Елизавете Петровне и Екатерине II в Россию приглашает итальянских, французских, английских архитекторов. Их проекты в новой столице империи в Москве становятся основой для европеизации русской культуры. Ну, кому надо, тут почитает. Я-то сейчас почитаю. В общем, русское искусство, 18 век. Вот переодень эту женщину в современную одежду, и все. И получится учительница английского языка, допустим. А она жила в 1700 каком году? В 1790 году, допустим. И так далее. Это 18 век характеризуется началом новых жанров. Портреты писали, усадебные портреты. Вот тоже современный совершенно мужчина. И, значит, развивалась, вот видите какой, ну вполне себе современный, да? Необыкновенно. Те же люди. Ну вот здесь вот немножечко, конечно, может быть. Ну и то, кудряшки убери, и все. И выражение лиц современные. Короче говоря, вот в это время развивается жанр портрета. В усадьбах коллекционировали портреты. Не коллекционировали, а писали семейные портреты. Вот девочка. Ну, какая прелесть, да? Смотрите. Какая прелесть. 1844 год. Старик со стаканом. Нормально. Крестьянская семья на башне. 1832 год. — 1835. Студентка по-нашему. Портрет институтки. Ой, красота какая. Пейзаж с озером. Но это где-то уже не у нас, конечно, этот пейзаж написан. Туман в горах. Кавказ. Это Кавказ. Это Репин. Называется полотно «Солдат». А вот Верещагин. Портрет художника Руфина Гавриловича Сутковского. Девочки, вот это тоже Репин. Холст, масло. Как фотография. В монохроме. Репин. 1888 год. Портрет коллекционера Александра Владимировича Жиркевича. Так, мы поднимаемся. Еще один зал. Здесь и Левицкий, здесь и кого только нет. Вообще, сейчас посмотрели, там и Айвазовский был. И... А сейчас Поленов будет, да. Ну, а выставка Пластову посвящена, вообще-то. Пластову художнику. Где-то зал Пластова должен быть. Так, а здесь керамика Пабло Пикассо. Где бы мы ее еще увидели, ребята? Уникальная вообще выставка. Сегодня закончится. «Голова быка» называется. Выставка продлена до января. Так что, кто захочет, приходите. Памятник Мухиной. Рабочий колхозник. Так, декоративное панно «Пан». Лицо. 56-й год, 1956 год. Это год моего рождения. Вот это была тарелка сделана в это время. Мы с ней одного года. Два быка.
Это все Пабло Пикассо, ребята. Так вот. Это танец. Есть живописное полотно. Это Серов. Два с половиной часа. Ой, смотрите, ребят, а темнотища за окном, а тем не менее, вот как-то это такое впечатление, что вечер. Станция ВДНХ. Мы с Русенькой едем домой. В метро. Ой, в метро. В метро. В трамвайчике. Для оплаты проезда приложите ваш проездной документ к валидатору. Спасибо. Видите? Желаем приятной поездки. Космос. Стелла. Фантастический вид, да? Сюрреалистический. Мы сейчас Пикассо смотрели как раз. Люси, за окном у нас портрет, твой портрет работы Пабло Пикассо. Смотри, как здорово, а? Красота какая. Не столько. Слушай, красота какая. Как Новый год, как будто бы. Разные огонечки. И как здорово. Остановка ВДНХ «Южный вход». Южный вход. Мы едем по улице Королева.